Эти 3 лайфхака превратят вас из бабы на чайнике в изящную девушку в длинном платье. Первое. Если есть разрез, используйте его. Доставайте оттуда ножку, иначе длинный подол платья сворует ноги и визуально уменьшит ваш рост. Поставьте ножку накрест, как сделала я, и немного присогните ее в коленке. Максимум женственности. Второе. Работайте руками. Держите их на линии живота, чтобы скрыть выпирающий животик, если он есть, или поднимите руки наверх, чтобы добавить позе изящности. И третье. Перестаньте думать о том, что вы баба на чайнике. Используйте мои лайфхаки, и будет вам счастье. И, конечно, подписывайтесь.